Должно смотреть на тех, кто помоложе, а красоту мою имела в виду. В театре я беру билеты в ложу, на сильном мужа на балет веду. И вот идем, он сзади, на полшага, рукой мой локоть нервно теребя. От ревности изводится бедняга. Мужчины все не сводят глаз с меня. В театре та же самая картина. Еще в фойе положен был почин. Балет не смотрит, зала половина. Я приковала взгляды всех мужчин. Теперь мой муж других не замечает. Душой и телом предан только мне. В тот вечер я, об этом он не знает, смешные рожи корчила толпе.